Квартира в неоклассическом стиле, с молдингами, с дверями 2,30. И тут вдруг, откуда ни возьмись, скрытая дверь. Что она здесь делает? Логический вопрос. Не всегда то, что вы запланировали, возможно реализовать по техническим причинам. В данном случае эта стена монолит. Монолит 250 миллиметров. Поэтому было принято решение установить сюда скрытую дверь, сделать откосы из керамогранита. И это получилось лаконично, вписывается в картинку, берите на заметку.